Петька объелся гороху и пердит всю ночь. Василий Иванович терпел, терпел. Да под утро сунул Петьке шланг в задницу, а другой конец в окно сунул. На утро просыпается, а шланга нет. Петька корчится и охает. «Ой, Василий Иванович, зря я столько гороху съел! До сих пор хреново! Ночью он вообще так перданул, что кишка в окно вылетела! Чуть не сдох, пока обратно засовывал!»